Ярослав, не надо ничего кидать. Это огонь здесь горит. Ярослав, не надо ничего в речку кидать. Это огонь. И что? Я хочу огонь. Мам, буква Г. Мам, буква Г. У тебя руки сейчас будут черные, Ярослав. Руки будут черные. Куда пошли к воде? Сейчас папа быстро промчится, Ярослав, отходи. Сейчас волны опять будут большие. Отходи, Ярослав. Сейчас будут волны опять. Отойди, Ярослав. Ярослав, отойди.